Добрый день, друзья! Сегодня я вам представлю просторную однокомнатную квартиру, которая находится в комплексе Гринсайд. Гринсайд расположен в лесной зоне Ирпеня, прямо на выезде в Киев. В комплексе очень хорошо развита инфраструктура. Тут есть мини-маркеты, кофейни, супермаркет-бокс, почтомат, салон красоты и много чего другого. Также на первых этажах сдается коммерция и будут открываться новые торговые точки. В квартире сделан очень качественный ремонт. Вся мебель из натурального дерева. На полу паркетная доска, потолок грильята. В квартире установлена сигнализация, есть домофон с видеонаблюдением. Вся техника и мебель, которую вы видите, остается в квартире, так что вы можете сразу заезжать и жить, не беспокоясь о поисках мебели. Если вы любите качество, стиль и хотите жить возле леса, звоните, эта квартира не оставит вас равнодушными.